Тенденція, поки не було ну, людей, які переживають за тварин, у нас не було такої кількості просто тварин в ажіровать. Ні, ви їх просто не замечали. Якщо ви знаєте, у мене на першому плані йдуть люди, ну, це, я вам скажу, да то, це, на першому плані люди. и, проблемы громады, которые не существуют, и существуют. А, подождите секундочку. Мы сейчас разговариваем конкретно по вашему меморандуму. Не, подождите, я пришла на встречу с человеком с конкретным своим запытанием. Если у вас есть желание прийти с запытанием к моим соседям, приходите. Это просто вот ну, на базаре две тетки встретились, ля, ля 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 сам дурак, ты дурак, сам дурак, все, поговорили. Но это же не разговор с посадовой особой. Когда вы станете действительно человеком, который отвечает за свои слова, специалистом, который работает, вот тогда к вам будет уважение, вот тогда к вам будет другое. Формула Савєлєви ліді Івановни від селищного голови. Якщо не хочеш проблеми з безпритульними тваринами, просто не звертай на них уваги. Про це ми узнали, дізналися вчора, 18 серпня, і це сказала головний чиновник органу місцевого самоврядування. Тобто, виходячи з логіки Лідії Іванни, щоб не було проблем. У громади просто не треба звертати уваги на ці проблеми. Ну, наприклад, не страшно, що немає води у людей, або не страшно, що немає освітлення на вулиці, або не страшно, що в деяких місцях на наших вулицях вже проїхати невозможно. Просто заплющуємо очі, і проблеми немає. А від селищний голова Савіля Дівана, напевно, просто не виходить зі своєї зони комфорту. Саме тому, коли її завідувач господарством селищної ради, Алла Тягай пише їй доповідну записку про те, що треба придбати шість кондиціонерів, і це ця проблема її цікавить, і тоді ця доповідна записку відразу йде у роботу. Заключаються необхідні договори. Виділяються необхідні кошти, знаходяться необхідні люди, які це проводять в приміщенні селищної ради. А коли ми декілька років вже повторюємо Савілі Діванни, що є деякі ділянці на вулиці Тараса Шевченка, які освітлюються у денний час, а є багато ділянок. Які не освітлюються у нічний час. Це Івановну не цікавить. Ана на це не звертає уваги. Адже Лідіванна користується службовим автомобілем, має власного водія, до речі, за рахунок громади, і все інше виходить, що почекає. 18 серпня 2025 року у приміщенні Авідіопольської селищної ради відбулася зустріч. Ну, особистий прийом громадян, пер, заступника начальника Одеської районної ад, державної адміністрації Андрієм Васильовичем Тимченка, саме під час цієї зустрічі і відбувся діалог Олесі Чеботюк з авідіопольським селищним головою Лідією Савєлєвою. Я радив складну стерилізацію від четвертий код до складної стабілізації. Это моя личная волонтерская инициатива, моя личная волонтерская миссия. Я привела сюда фонды, я привела сюда множество возможностей, которые... Когда-то мы обратились к нашей главе, к нашему ОТГ, попросили о том, чтобы подписали, ну как любой ОТГ подписывает вот либо тендер, либо договор с муниципальным предприятием для отлова и стерилизации диких животных, которых я ну, не в состоянии поймать. Эта история длилась очень долго, она была наполнена эмоционально и всячески по-разному. Но слава богу, выделили нам эти деньги, обещали 100 тысяч. Ну ладно, выделили хоть 70, на этом тоже огромное спасибо. Сегодня ну, у нас прошла первая первый отлов, слава богу. Но перед этим у нас была еще ситуация. Когда я приходила непосредственно к Лидии Савельевой на прием, мы разговаривали, она прекрасно осведомлена о моей деятельности, о том, что я делаю и так далее. Вы поймите, что такое зооволонтер? Зооволонтер – это работа, которая не оплачивается. Зооволонтер – это человек, которому звонят 24 на 7 с просьбой. Заберите щенков, заберите котят, здесь выкинули, здесь выкинули, там вы ПО уехали, оставили, там, там, там. Ситуации море. Таким образом, то ли мне хотели насолить, то ли что, я не знаю, с чем это связано, это явно какая-то национальная ерунда, которая привела к тому, что они заключили меморандум непосредственно Леди Свейлева заключил меморандум с главой организации ⁇ одесса Корпуса Вика, Старенко Яна, Закон природы, и наташа Ферсман, которая там тоже какой-то фон. Все эти три персонажа выше названных ⁇ человеки, люди, которые вообще не принимают участие и принимать не собираются. То есть фиктивный меморандум. У меня вопрос. Я написала Запад к Леди Свейлеву о том, что если у вас есть этот меморандум, в меморандуме написано о том, что я его прочитала от начала до конца. Там написано о том, что эти люди заключают меморандум с целью, что они будут беспокоиться, переживать за животных, помогать с бездомными, кормить их, там что-то еще там пристраивать. Кстати, у Корпусова есть прекрасная адопция на 411 батареи. Да? И я написала запад, то есть с перечнем локаций, которые, на которых уже есть щенки и собак, которых нужно простерилизовать. Это было когда? Месяца два назад, да? Этот Запад мы первый послали э, всем организациям и включая Лидию Севелю, мы э, это месяца два назад. Ответа не последовало. Я написала второй Запад, на ответ на него тоже еще пока жду. Еще месяц не прошел от второго Запада. Ответа нет. Теперь вопрос: но ну, зачем люди занимаются фикцией? То есть, э, если вы глава ОТГ, да, вы себя считаете специалистом в какой-то области, вы с какой-то целью заключаете эти марандуми, как лицо, административное, ответственное. Вы, если что-то заключаете и подписываете, вы несете какую-то ответственность? Или вы заранее знаете, что это фиктивный документ, работать никто не будет, и отвечать на мои вопросы вы тоже не планируете? Вот такой вот у меня вопрос. В каком вы до нас приехали? Я здесь, в Овидиополе, живу с 1988 -го года. В каком вы начали заниматься в Аведеополе? 7 лет назад. А до этого кто этим занимался? Никто. Не Сім Хер... літ назад здесь никто ніхто этим не займався. Хорошо, дайте мені дайте мне, пожалуйста, ссылки. Сказали, я зараз підтверджую, да ми підписали меморандум ми на сьогоднішній день співпрацюємо з ним. Яким чином? Але на сьогодні у нас приймали активну участь, які мені вже відомо, з доповідної працівника нашого звалища, в якої формі це проводилось. Це буде окрема на цей день Наталія і продовжує свою роботу, але вона робить це з нашими мешканцями тихо, без лишнього піару. Її знає вся громада наша і до неї всі звертаються. Тепер можна лі посилання на цю роботу, щоб було з фактами і реальними? на фейсбуке, ничего нет, ничего. Смотрите, мы к вам реально отправили два Запада. К вам, Корпусовой, Титаренко, к Ферзман. Ребята, на таких-то локациях, там были перечислены адреса. Хоть кто-нибудь из вышеперечисленных персонажей появился на этих локациях? Хоть чем-то помог? Скажите, четыре локации были перечислены. Чем вы лично э, с этим меморандумом помогли? Вот объясните мне. Скажите, пожалуйста, на сегодняшний день, сколько вы ваша установа, которую вы рекомендовали у нас на территории на сегодняшний, сегодняшний отлов поймал 11 собак. Назвали? Нет, это в общем по Видеополю. Из тех локаций, которые вы нам надавали, вы так вот заезжали? Нет, на тех локациях я уже сама простерилизовала. Лично я сама их ловила, лично я сама на тех локациях уже простерилизовала. Потому что никто из ваших сотрудников не появился. Тенденция, пока не было людей, которые переживают за тварин, у нас не было такой пыль после же а Нет, вы их просто не замечали. Вы их просто не замечали, вы не хотели замечать эту проблему. Но откуда вы можете видеть и знать количество тварин, если вы сидите здесь? Смотрите, приведу прямой пример. Напротив этого помещения, напротив постсовета, находится что? Через дорогу. Рыбколхоз, правильно? Рыбколхоз, в котором 6 собак, 6 огромных собак. Из них 4 суки. 4 суки, которые рожали два раза в году. И никто из постсовета не видел этих щенков, которых раздавливала машины, которые умирали от интерита. А вы подойдите туда и спросите у этого охранника Васи. То, ви знаєте, в мене на першому плані йдуть люди, ну, це, я вам скажу, що cool. першому плані людей. І, і проблеми громади, якісь сьогодні існують, і судно... Uh, активний любіт животних, але при всьому всьому ви дуже активний не любите людей. Тому що стільки скаргств, які є сьогодні на вас з мешканцями будинку, в якому ви живете, то у мене просто до вас ще більше питань, але я буду задавати не я. Соответственно, вот кто, кто хочет сдавать, мы сейчас разговариваем конкретно по вашему меморандуму. Не, подождите, я пришла на встречу с человеком с конкретным своим запытанием. Если у вас есть желание прийти с запытанием к моим соседям, приходите. Ради Бога, это ваше право. Сейчас мы говорим про фикцию вашей работы, фиктивность. Почему на данных локациях за два месяца никто не появился с вашего меморандума? Я знаю, потому что я там каждый день бываю на этих локациях. А я думаю, что вы там Ні, а не там не було. Це знаєте, як називається? Є таке поняття, якщо дає. Коли тебе дають зауваження и говорять про проблем, да, посадової особи, а вона не відповідає на відповідь і починає искать в чем не про. Чесно вже набридло. Є дві організації, які між собою. Кому всего? Она, она опять там, она и все, и время, она и все и время она и все, и перев, и она и все и время все. переводит на какую-то конкуренцию. Я задаю конкретный вопрос. Вы понимаете, я задаю конкретный вопрос, почему нет работы, почему фиксы? Она начинает, вы плохая, на вас жалуются окей, на меня жалуются. Я задаю снова вопрос, почему вы не работаете, почему фиксы? Вы плохая, вы, вы, вы соревнуетесь. Ну понимаете? Ну вы понимаете в чем? Ответа на мой вопрос нету. Это посадовая особа. Посадовая особа. Она мне постоянно переводит. На вас жалуют. Окей, на меня жалуются. Мы это обсудим в другом да, месте. Там где-то порядок. Ну нужно обсуждать. Сейчас мы обсуждаем мой, э, мой вопрос. Меморандум и ваш фиктивный образ работы. Он не працует, он не працует, Вже не працует, Вже не працует. А и, и почему он не працует, я задаю вопрос. Пытание. чему это Вин не працует? И и Нет, я конкретно задала вопрос по четырем локациям. Почему на этих локациях до сих пор щенки не вакцинированы, никто из них ни разу не появился, их не забрали, их не кормят, собак не, пров... не простерилизовали. Почему? Я знаю, что там Где конкретно? На какой локации? Например. Кто может подтвердить? Какие-то фото как есть. Если... Как я не могу подтвердить? У меня каждый день фото, видео с ТикТока, с Фейсбука, миллион видео и фото, когда Но я, я их кормлю. Ну вы понимаете, ну ни о чем, вот а просто ни о, о чем. Это ни о чем. О, это просто вот ну, на базаре две тетки встретились, ля ля ля, -ля да, сам дурак, ты дурак, сам дурак. Все, поговорили. Но это же не разговор с посадовой особой. У вас нету ни конкретно Но никакого ответа. Все, вот я придумала, что он девичий, и все, и мне все равно. Вот как с ней разговаривать? Она не работает. Инициатива наказуема в этом Авидеополе. Понимаете? С любой инициативой ты придешь, и ты упрешься в стену о том, что у нас все работает. У нас все работает, ты не любишь людей, у нас все работает, а я только о людях думаю. И все, это весь разговор ее. Ну это, это же не посадовая особа, это не разговор посадовой особы. Не разговор посадовой особы. Я думаю, что дальше это будет просто... Это ни о чем, понимаете? Я просто все просто равно... Я уже свою думу. Я, я все равно настаиваю на том, что э, меморандум, который они заключили, значит, давайте как-то определимся следующим образом. Если меморандум работает, значит, я звоню, например, или там любой гражданин нашего ТГ звонит. Э, куда звонит? Во-первых, все э, почты, которые там не указаны, номера телефонов. Начнем с того, что э, контактный телефон указан только в садочной Все. Не один, э, они имейлы e свои указали. У Наташи Ферцман, который имейл e свои указал, он вообще не рабочий, чтобы вы понимали. указаны в меморандуме имейл, e он не рабочий. Каким образом можно достучаться до этого человека? Никаким. Э, у Титаренко и у Корпусовой, соответственно, не отвечают. Ну, они могут ответить, могут, могут не ответить на имейл. E Но это же громадская организация. Соответственно, от Солнечной Рады я не получила никакой выповеди. Все. И получается замкнутый круг. А потом они нам говорят, а мы работали. Ну, мы работали, вот ну вы, вы не видели, потому что было темно, но мы работали. Поэтому я бы хотела бы узнать алгоритм действия, как работает меморандум, как я могу звертаться. Да, вот допустим, у меня конкретная проблема. На днях ваш депутат, чегарь она увидела на своей улице выкинутую собаку и щенков. Правильно? Правильно. Обратились к Наташе Ферсман. Обратились. Наташа Ферсман появилась? Нет, не появилась. Корпусова появилась? Нет, не появилась. Вы итоге... позвонили на коммунальное предприятие, директор коммунального предприятия сказал, не знаю, что не знает, что работает. Потом позвонили мне. Вот и поставь. Вот В итоге, где собака и щенки? В итоге, где собака выкинула. Вот он зателефонова мне. Я говорю, я могу доверуться только до Неси, я позову. В итоге, где собака и щенки выкинуты? Они у меня дома. Все, вот так вот работает их меморандум. <постереж> Чубатюк, Олеся Миколаевна. Якщо він так працює, чого собака з щенками у мене? 096-802-3403. Две, я знаю, мы две были собаки. там, две, две собаки, 0-3. Серьезно? Вы их видели своими глазами? Я, да, две собаки. Она может показать на видео две собаки, в отчетности у нее только две собаки, представляете? Надо же, да? А вы съездите к ней домой и попросите ее показать третью, если найдете, хорошо? И тогда покажите мне. Я с удовольствием посмотрю. А собак, которых она спасает, я снимала с цепи. Вы об этом знаете, да? У Ольги Наговицыной э, в доме ее сожителя, которая сидела на цепи вот такая маленькая собачка, спасенная. Да, мне все равно, что вы думаете. Мне главное, чтобы меморандум работал. И чтобы я понимала алгоритм движения в этом направлении. Вот нашла Чигадарь, нашла собаку со щенками, позвонила, кроме. Нашли эту собаку. Вот такие крохотные трехнедельные щенки. Что делать? Жара, связан спека. Там дорога, трасса. Мы обратились к Савельеву, мы обратились к Наташе Ферзман. Не работает меморандум. Я их забираю к себе. Я хочу понимать пути движения и алгоритмы, как будет работать в дальнейшем этот меморандум, если а вы планируете. Нет, никуда не скажу, по адресу не скажу, но ну, потому что это тайна, потому что вдруг вы живодеры, прислете живодеров и они их отравят, вот и все. Почему я должна вам говорить, на каком основании вы мне задаете этот вопрос? Вы посадовая особа, вы позволяете себе такие выпады. А скажите на каком адресе, на каком основании вы задаете такой вопрос? Ну людям текало, пускай меня... Пускай они меня спросят, хорошо? Ну хорошо, как хочу, как умею, так и разговариваю. Потому что вы не работаете, понимаете? Вы можете так разговаривать. Занимаетесь фикцией. Вот когда вы станете действительно человеком, который отвечает за свои слова, специалистом, который работает, вот тогда к вам будет уважение, вот тогда к вам будет другой разговор. Нет, нет, вы им никогда не станете. В ближайшие десятилетия вы не станете. Ваши меморандумы это фикция. Это фикция. Это фикция. Вот, и хотелось бы, конечно, узнать по поводу этого меморандума. Всі спасіба спасибо. спасибо. Відео моєї спілкування з Андрієм Тимченко та Лідією Савельєвою. Дивиться у наступному сюжеті. Роман Вершанідзе, Альтернатива Альтернатівар.